Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Сегодня хочу показать очередную нашу работу, совместную работу. Надеюсь, вам это видео будет очень интересно. Так, давайте помаленьку я буду объяснять, что мы здесь делали. Мы видим камин, который мы с Алексеем Мелько некоторое время спустя сделали из кирпича обыкновенного забутовочного. На цементной песчаной смеси мы все это поклали. Вот, вы видите там. Вот. Вначале мы не понимали, как это будет сочетаться камин со столешницами, с мойкой. Но заказчик захотел так, поэтому мы сделали именно так. Получается, что у нас есть камин, где люди будут отдыхать, сидеть у огня. Вот. Но и есть возможность в этом камине, вот видите, там ребята уже сожгли кучу дров. Есть возможность в этом камине жарить шашлык. Достаточно установить здесь металлический короб с прорезями для шампуров. И вот вам, пожалуйста, готов шашлык и отдыхай у огня. У нас получается, что камин не маленький, довольно-таки большой. Вот. И если здесь прикрыть еще зону, поставить какое-то стекло, здесь будет очень тепло и уютно. Здесь открыто пока, там с той стороны открыто. Здесь на полу еще будет, по-моему, дерево, какой-то деревянный пол. В общем, здесь еще идет процесс. Ремонт продолжается, но я решил сегодня прийти и заснять, что здесь ребята. В общем, мы здесь с Алексеем Мелько подняли этот камин. Все сделали, что касается нашей работы. Ну а уже ребята наши знакомые, специалисты по дагестанскому камню, соорудили уже внешний вид этого камина. Посмотрите, вот такие вот элементы присутствуют, очень красивые, да? Согласитесь со мной, такой вот карнизик. Вот. Мы установили здесь две задвижки ЗВП-2, для того, чтобы можно было регулировать тепло, чтобы оно не уходило в воздух напрямую. Смотрите, вот еще элементы вверху камина вот такие вот стоят. Вот. Камень вот такой вот вверху. Все очень четко сделано. Все очень четко продумано, потому что здесь работала не одна голова. И казалось бы, у нас камин и простенький, ну и получается довольно-таки интересным. Ну и есть возможность помыть руки, нарезать здесь фрукты, овощи, подготавливать здесь все, приготавливать пищу. Мне кажется, очень удобно. Вот эти стены, этот забор здесь уже стоял, когда мы пришли. Мы думали долго, как он будет сочетаться с этим камином, как присоединить его к этому забору. С той стороны тоже вон забор. Но по ходу все у нас получилось очень четко. Да, есть возможность, если в дальнейшем захотят установить стекло, как говорят, нет проблем. Можно установить стекло огнеупорное здесь, а здесь можно какие-то даже дверцы установить. Так, будет подача электричества, какие-то светильники. В общем, получается вот так вот. Вот. Работали мы здесь 2 недели. 2 недели и чуть-чуть больше, наверное. Было холодно, замерзали в руки, раствор у нас тоже замерзал. Дожди шли, но, по-моему, мы хорошо справились со своей работой. Так, ну и в принципе все. Я показываю вам это видео. У нас на канале еще будет очень много интересного. Я надеюсь, вы будете следить за тем, что мы делаем. Мы создаем людям красоту, уют. Это наша работа. Но если вы учитесь тоже строить, смотрите наш канал, потому что там мы открываем много интересных идей, секретов. Вот.
Поэтому я с вами сейчас прощаюсь и жду на своем канале и жду от вас ваших комментариев, ваших слов. Скажите, что вы думаете по поводу этого камина. Всем пока.